Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит, и сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры, Мир танков от Lesta Games. И у нас на обзоре ЛТшка 10-го левела, американская, Шеридан, проходная прокачиваемая ветка. Вот, и прежде чем мы продолжим обзор, конечно же, прожми лайк под видео, подпишись на канал, если ты до сих пор это не сделал. Ну а мы с вами начинаем. Обычно вначале мы смотрим бронирование, и сейчас мы это продолжим смотреть. Даже сходим, наверное, глянем Collision все-таки модель. Танк огромный, он выше любой ЛТшки в 2 раза, и это ЛТшка, да, просто невероятные габариты. Мы размером реально с любой, ну разве что только может какой-нибудь Type 5 Heavy, чуть-чуть больше нас. Мы больше, чем любой тяжелый танк на 10-м левеле. В первую очередь по высоте. По высоте прям иногда даже выше, чем многие тяжелые танки. Это мега огромная ЛТшка. Ладно, пойдем поглядим бронирование. Так, господа, Collision модель Шеридана. Ну и давайте быстро. Да, у нас, видите, юбка вокруг, это двойной борт. Двойной борт, та самая пресловутая, как многие говорят, защита от фугасов. Ну и давайте смотреть. Шеридан. Внизу 69, а надгусеничные полки с дамагом. Здесь без дамага, то есть только верхняя, то есть центральный только корпус, это у него все баки пустые, куда вы урона не нанесете. Центральная часть 45, ага, здесь у нас, значит, 25, 30, башня 38, 64, ага, огромный люк в 19, маска орудия кругляк 152. Вот здесь, да, против фугасов маска держит, только маска. Борт у нас 30, внизу 32. И, ребят, ну какая защита от фугасов? Ну фугасы там 40 плюс у большинства танков. Естественно, сюда пробивают и наносят урон. И ничего это не защитит. То есть только маска может что-то зарикошетить из фугасов и отбить. Обычные снаряды на 10-м левеле против 9-х, да даже и против 8-ок вы не сдержите этой маской. Ничего тут это не позволит. С броней разобрались, брони здесь нету. Давайте глядеть орудие. У нас, кстати, на выбор 2 пушки. Да. Топовое орудие. И вот такое 105 миллиметровка. Топовое 152. Фугасница. Обычная пушечка Альфа 390. Бронепробитие 236-280. 9 секунд заряжается. Вот, 2500 ДПМ, 0,4 точность, 1,7 время сведения. В принципе, нормальное орудие, можете катать. Я буду сегодня снимать стрим на топовом орудии, на фугасном, да, на интересном, что называется, с особым геймплеем, где альфа у нас 910 на основном, вот, 700 на голде и 910, так, а это 85 бронепробитие. Так, это, стоп, это голдовый фугас, дайте, я уже забыл. Так, стоп. 100 лет на Шеридане не ездил. Так, все правильно, 910-700. Это у нас кумулятивный снаряд. Спокойно. Вот, обычный фугас 76 бронепробитие. Голдовый фугас 85. Во, все. Поглядели, а то забыл. 100 лет на нем не ездил, еще бы 100 лет не ездить, кстати говоря. По полевой модернизации. Не качал, потому что не играю на этом танке. Ладно, к максимальной скорости вперед, круто. А к мощности двигателя, давайте посмотрим, что у нас по мобильной. 65 вперед, 22 назад, 42. Надо максималку ставить. Максимальная скорость назад, да, настройка клапанов. В 4-м блоке, ну, поскольку мы будем играть на фугаснице, точность мы там так в любом случае не разгоним, а вот время заряжания для нас критично будет. Вот, дополнительно противосколочную защиту ставим, конечно же, к незаметности, к обзору. 37 незаметность. Обзор у нас, кстати, неплохой, да, 532 метра. Ну, наверное, я бы поставил к обзору лучше, да. Дальше. Так, ага. Зарастить минус 3% зарастительного против находящегося в движении. Вот здесь, наверное, ничего не стал бы качать.
Мобильность, огневая мощь. Мы ставим мобильность обязательно. Почему? Потому что вторую сборку оборудования, если прокачаете полностью полевую модернизацию, рекомендую ставить турбину, наверное, вместо командирки. Просветленку, малошумку оставляете, можно второй комплект собрать с турбиной для более лучшей подвижности. По снарядам. У нас голдовый фугас летит 600 вольт. Они все одинаково летят. Скорость полета снаряда на всех одинаковая. Абсолютно. Тут даже смотреть нечего. По снаряжению ремка, аптечка, автоматический огнетушитель я поставил до паёк. Максимально раскачать возможности этой машины. Да. 4 члена экипажа, перки наблюдаете перед собой в таблице. Теперь по плюсам и минусам в целом по этому танку. Самый жирный минус — это размеры танка. И мы сначала смотрим незаметность. Даже при таких габаритах так уж все настроено. А в нашей любимой игре Мир танков, несмотря какие-то... Даже если бы Шеридан был бы в 2 раза больше, у нас была бы такая же незаметность. Но понятно, что незаметность, в принципе, не сказать, что прям люто хорошая, да? Нет. 37% для ЛТ это немного. И это связано как раз из-за габаритов. Но наша основная проблема по незаметности то, что как нам впрятаться в кустах, когда большинство кустов у нас по середину башни. Мы заезжаем в кусты, и у нас торчит верхний колпак. Это основная проблема этой машины. Нам не все кусты на картах подходят. Это первое. Что касается огневой мощи. Да, у нас есть УВН. У нас на фугасном орудии у нас сколько она заряжается? 18 секунд. Но альфа сочно. Маленькое единственное бронепробитие. Вот ему хотя бы 120 бы бронепробитие поставили, лучше бы игралось. Играя на фугасной пушке, очень часто вы стреляете и просто банально не хватает бронепробития на десятых левелах, когда играете. Вот ему бы реально не помешало бронепробитие побольше. По мобильности все в принципе неплохо. 65 вперед, 22 назад. Там почти 43 лошади на тонну удельной мощности. Вот по мобильности он ничего гоняет. Вот, по обзору тоже королевский обзор. Опять же из-за огромного силуэта. Да, высокая ЛТшка. Это практически башня. Какая там дозорная башня, наблюдательная на гусеницах. Мы же огромные, поэтому у нас и неплохой обзор. 532 метра. И это для ЛТ очень неплохо. Ладно, предлагаю же отправляться в бой на этом корыте. Обзор я все-таки по нему запилю. Да, сниму, сейчас прокатимся в бой. Но никогда я на этом говне играть, вам честно скажу, не буду. Если хочется поколтаться на ЛТшке, то это явно не Шеридан. В моем понимании. Отправляемся в бой. Так, господа, обзор боем. Шеридан. Американская ЛТшка. 10 левела. Самая худшая, на мой взгляд, ЛТ среди 10-х левелов. Посмотрите наши размеры. Мы больше, чем в ЗЗ-55. Выше. Ну, не длиннее, по ширине, наверное, такой же. Но просто по высоте. Как может быть ЛТшка такой огромный? Он по высоте, как АМХ М454. Ну и где нам, в какой нам куст заехать, чтобы нас не высветили? Или хотя бы, чтобы верхние лючки не торчали. Ну, жесть. Все, сейчас поедем светить. Пытаться. Я неправильное слово подобрал. Пытаться светить поедем. Сейчас как нам дадут. Все, светим. Дайте им. Больно. Нет, не дадут.
Ну, вообще, я думаю, это я светю, а не AMX 13105. По идее. Да. Мы светим. «62-ку мы заметили. Ну, на самом деле все плохо. Уже счет нехороший. Ты гля какой хитрый. Понял, где я стою, и блайнд запихнул. На 62-ке. Ну, я тут светился последний раз, понятно. О. Мантикора. Бабаху будет снимать? Нет? Так, ну 2000 насветили, хотя. Две тысячи насветили, но это проигрышный бой, я думаю. О, мой засвет. Но, ребят, наверное, лучшего-то результата мы уже не добьемся. Все. Еще подсветили чутка. Ух ты! А тут артовод есть. Замечательно. Надо хоть арту пригвоздить. Не успел отъехать после оглушения. Ну ладно. Сколько у нас? 400 суммы. Но ЛТшка дерьмо. Вот. Мы бы, кстати, в кусту, котором начинали светить, могли бы там невероятно долго жить по причине низкого силуэта. Но это явно место не для Шеридана. Ну, сами понимаете, ну как. Это просто огромная бабаха пытается в кусту спрятаться, грубо говоря, на что-то там насветить, сделать. Ну, это нереально. Это просто нереально. Ну и, честно говоря, союзники слабовато оказались. Встречай 430-го. Вот. Ты его убьешь. Победи хотя бы его. Вот это плохо. Сближение нельзя с таким допускать товарищем.
экран не пробит. Неудивительно. Слушайте, зажил он, молодец. Ну, ребята, 3К насветил, все. 4 там 100 суммы. Машина лютое дерьмо. Я никому не советую качать эту ветку. Вот такое вознаграждение на 10-м левеле вас ждет. Нужно ли оно или нет, решать вам. Но повторюсь, габариты танка лютое дерьмо вообще. Даже 3 тут. Да. 3, 4, 200 сумма. Габариты машины просто лютое дерьмо. Не в каждый куст вы заедете и спрячетесь. Ну прям реально. Спрячете только корпус, башня будет торчать. Просто кусок дерьма. Либо просто я не умею его готовить. По оборудованию, я думаю, самая правильная для него сборка. Ребята, у кого есть Шеридан, напишите свои ощущения от этой машины. Я по 5-бальной системе, как ЛТ, ставлю 2 с минусом. Не 2, даже не 3, 2 с минусом. То есть 1 с плюсом. Больше машины это не заслуживает. Подписывайтесь на канал. Вот, ставьте лукас, а я говорю, до скорых встреч, пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и, конечно, прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.